Сегодня действительно есть некий образ такого крепкого хозяйственника в глазах людей, который, в общем-то, должен быть по их представлению мэром города. Обычно такой человек, он ездит на объекты, он проводит бесконечные совещания, за ним носится какое-то количество людей с различными бумажками. Это все прошлое, это советская система. Сегодня мэром должен быть человек достаточно просто, чтобы он был хорошим управленцем. Вот пример такого управленца – это Майкл Блумберг в Нью-Йорке. То есть человек имеет некий open space, где работает 40-50 прекрасных менеджеров, управленцев, опять же, которые решают многие вопросы и осуществляют обратную связь с городом. Сегодня нужно менять не столько даже мэра, сколько саму систему управления городом. Менеджеры мэрии должны управлять городом в режиме онлайн.